Очередной день укладки нашего ламината. Мастер в оранжевой футболке на все руки. Он и электрику сделает, и ламинат сделает. Все красиво везде сделает. Тут у нас уже электрика стоит. Тут мы ждем газовщика. Должен прийти и сделать. И дальше ламинат доложим. В принципе, осталось немного. Но дальше санузлы у нас в работе.